Все в том, что э, действительно много, много работы, много забот, и сейчас э, непростое время. Знаете, ехать что-то навязывать, прошли местные выборы, э, так сказать, местные так сказать, элиты в лице так сказать, депутатов городского совета в данной ситуации в Южном, приняли бюджет. Хочется ехать с какой-то радостью к людям. А, к сожалению, в днем мне только приходится иногда принимать очень сложные звонки, и у меня нет на них ответа, потому что все те конфликты, которые происходили на припортовом заводе, вся та несусветица, которая неслась в адрес и руководство завода. Я от своего имени и передавал сюда те запросы, которые я писал на имя и генерального прокурора, и на имя сегодня антикоррупционного прокурора по тем действиям, которые так или иначе проходят на заводе именно в поддержку, в поддержку предприятия. Я написал отдельное письмо руководителю сегодняшнему, пока руководителю кабинета министров Яценюку о том, что будет проходить приватизация. Я как дважды депутат 139 округа, в который входит как бы и город Южный, попросил, чтобы меня включили в комиссию по приватизации припортового завода. Я хочу, чтобы прошла открытая приватизация, чтобы вопросы, которые будут заключены в этом договоре, в котором будет приватизация, это в первую очередь сохранение самого социального пакета, который будет включен в момент приватизации. Я хотел бы очень, чтобы все вот эти вот гиганты, которые есть нам, спортивные, культурные, творческие коллективы, которые сегодня есть. Благодаря тому, что сегодня припортовый завод имеет такой социальный пакет, я хочу отстаивать интересы тех людей, которые работают так или иначе на этом припортовом заводе, чтобы они сохраняли свои заработные платы, чтобы у них сохранился тот соцпакет, о котором мы сегодня говорим, чтобы могли могли посещать такой прекрасный э, спортивный, так сказать, комплекс, чтобы они могли получить удовольствие от тех секций, которые есть э, кружков, так называемых, которые есть сегодня э, просто, так сказать, во дворце культуры. Это для меня очень важно, очень важно. И я получил ответ от Яценюка о том, что э, Белоус это руководитель выделил держфон Майна, чтобы он посмотрел возможность включения меня в члены комиссии по приватизации. Для меня это очень важно. Я не поддерживал этот проект. Почему? Вы знаете, очень много популистских моментов в этом проекте. Я не знаю, как в целом будет смотреться вся страна, наша держава, потому что я считаю, во-первых, мое мнение против приватизации припортового завода. Это сегодня прибыльное предприятие, так или иначе я общался из Горбатко, я общался с первым заместителем фамилия его Щуриков. Я против, приватиза... я против приватизации завода в военное время. Так или иначе, это АТО, это война, это не та цена, за которую сегодня можно говорить. Я видел несколько документов. Я видел одни документы контракта, по которому завод имеет колоссальную прибыль. И я видел вторые документы, которые пытаются показать нам сегодня действующий губернатор области вместе так сказать, со своими как бы, руководителями прокуратуры, руководителями полиции, которые сегодня категорически так сказать, говорят, что все действия, которые происходят на заводе, они происходят там мошенническим путем. Но это изначально неправильно. Это люди... Я не хочу, так сказать, обсуждать их какую-то... Я против сегодняшней приватизации в целом. Поэтому для меня это важно. Но если уже такой президент выдал как бы указ, я считаю, что я должен находиться внутри. Я не знаю, сможет ли что-то решить мой один голос, но я буду стараться сегодня все эти вещи очень правильно поддерживать. Я приеду в Южный, мы еще раз встретимся. У меня здесь есть и друзья, и помощники. Проведем какой-то э, интерактивный вопрос, запрос сделаем вместе с вами в прямом эфире. И как работники завода скажут, вот ту позицию я ему займу. Есть понятие людской позиции, есть понятие человеческого отношения. Я обязательно займу эту позицию. Валерий Горбатко – это человек, который создал этот завод. И он, наверное, внутри знает какие-то вещи, которые... Он мне говорит, Александр Семенович, вот там 90% этого производства сегодня – это газ. И сегодня, наверное, он понимает прекрасно, что без наличия Правильной цены, конкурентоспособной цены на газ невозможно сделать ничего на этом заводе, если не будет конкурентной цены на газ. Поэтому, видимо, Валерий Степанович может быть более глубоко знает. Я обязательно посоветую с ним. Обязательно. Без Валерия Степановича, без громады, тех, тех людей, которые работают в этом прекрасном городе, в этом прекрасном заводе, я ничего принимать не буду. От себя у меня не будет. Я очень внимательно смотрел за всем тем, что происходило сегодня в различных шоу в том числе и на Шустере, в том числе и на Интерканале, делал для себя выводы, опять-таки советовался с Дмитрием Любивым, общался с Татьяной Ивановной Макогоненко, общался с мэром города Владимиром Николаевичем Новацким на тему того, чтобы передать дорогу, от припортового завода на баланс местному совету, чтобы сегодня эта дорога могла всеобъемлюще эксплуатироваться именно местным советом. И я так понимаю, что это та задача, которая сейчас у меня будет обязательно в первые сессионные дни, когда состоится сессия с 15 числа. И с Владимиром Николаевичем у меня есть понимание того, что мы должны Вместе, э, ну, как бы у нас в Украине такое слово как бы пролоббирует, как бы оно не работает в плане, но именно в хорошем смысле, чтобы именно дорога от Припортового завода до, до, до города Южный была отдана э, в местный совет э, Южнинского горсовета. Это один из тех вопросов, который сегодня у меня стоит, как бы, в перспективе. Дай, дай Бог нам вместе с э, Владимиром Николаевичем удастся это сделать. А мне очень обидно, к сожалению, что сегодня. Э, не прошел депутат. То есть он прошел, я считаю. Но манипуляции некоторых э, руководителей опо блока конкретно Бабанского и Орлова, сегодня не дали сегодня возможности э, э, депутат. Гузик, по-моему, фамилия, она э, почему-то, я не знаю, почему она. Она сегодня, по тем, тем моментам, которые я видел и которые я анализировал и смотрел, я понимал, что она намного набрала больше голосов, чем многие из тех депутатов, которые сегодня присутствуют в областном совете. Я считаю, что это э, ну, не хочу назвать какими-то там сегодня общими словами коррупцию, но я считаю, что это несправедливо. Что сегодня прекрасная девушка не представляет прекрасный город. Какие-то манипуляции руководство Опа Блока в лице Пабанского Ярлова. Я в этом уверен. В суд я еще я подал только в суд, потому что он сказал, что есть какие-то ко мне претензии, что там я имею какие-то, так сказать, наделы земли, что у меня есть какие-то там схемы. И я подал, как бы, первый у меня был запрос по поводу, кстати, припортового завода, и по моему, так сказать, депутатскому запросу антикоррупционная прокуратура возбудила дело. У меня есть даже номер этого дела, конкретно по тем действиям, которые Саакашвили принимал по воздействию на и руководителей завода, и на коллектив завода. У меня есть номер единого реестра, в котором заведен этот вопрос. Я готовлю документы в суд обязательно точно так же. Суд, вы знаете, сегодня настолько законодательство такое мягкое. Сегодня, раньше была статья там клевета или еще какие-то. Сегодня я могу в суде доказать то, что он должен потом будет опровергнуть. Я не знаю, нужно ли это, но тем не менее. Э я не знаю, я не чувствую за собой какие-то вещи, которые человек, который, так сказать, просто голословно объявля, объяв, может такие вещи заявлять, должен быть как бы хоть как-то наказан, хоть какое-то должно быть решение суда. Суд хоть как-то, если он, конечно, еще будет как бы, до этого времени губернатором Одесской области.